Ну что, походили мы по лесу буквально 2 часа, поэтому отчет по моей тихой охоте. Сегодня 11 июля, практически середина лета, что для меня стало, скажем так, очень неожиданностью. Но вот такой у нас сегодня улов. Вот такие красавчики сегодня были в лесу. Насобирали мы 2 пакета лисичек. Довольно остались до ужаса. Грибов в принципе хватает. Нашли мы пару-тройку полянок таких. Одна вообще была огромная. Заходите там, посмотрите. Есть видосики. В общем, тихая охота удалась максимально. Ну а мы теперь поехали раков искать.